Вступление. Блок 1. В этом видео разбирается историческая демография Восточного и Западного Закавказья в XIX веке на основе переписи Российской империи. История – это не эмоции. История – это источники, даты и цифры. Именно география и демография позволяют понять, что действительно происходило в Закавказье в XIX-XX веках. Я буду опираться не на мифы, а на переписи, летописи и официальные данные. Блок 2. Начало XIX века. После вхождения Восточного Закавказья в состав Российской империи в начале XIX века проводятся первые системные переписи населения. По данным начала XIX века, общая численность населения территории, которую позднее стали называть Грузией, составляла около 400-500 тысяч человек. Из них восточно-грузинское население около 200-300 тысяч. Так называемые осетины на Северном Кавказе около 180-200 тысяч. Плюс осетины на южной стороне Кавказа. Пропорции были близки, примерно 300 тысяч против 300 тысяч. Никакого многомиллионного населения в Закавказье в начале XIX века не существовало. Блок 3. Динамика осетин. Динамика численности осетин, так называемых, начала XIX века около 180 тысяч. Начало XX века около 300-350 тысяч. Середина XX века около 500-600 тысяч. Рост за 100 лет примерно 2,5-3 раза. Это нормальная, умеренная демографическая динамика для горского народа в тяжелых условиях. Блок 4. Динамика грузин. Теперь посмотрим на динамику так называемых грузин. Начало XIX века. 400-500 тысяч. Начало XX века. Около 1 миллиона. Середина XX века. Около 5 миллионов. Рост более чем в 10 раз за 150 лет. Для аграрного общества XIX века такой рост естественным путем крайне маловероятен. Это требует исторического объяснения. Блок 5. Депортации 16-17 веков. Теперь главный момент, о котором редко говорят открыто. В 16-17 веках, во времена Сефевидской державы и османских пашалыков, происходят массовые депортации населения Восточного Закавказья. Речь идет о переселении коренного населения Кахетии и сопредельных областей.
Важно уточнить, в этот период Кахетия представляла собой преимущественно монотичное царство эретинцев. В грузинских летописях этот народ обозначался как Херели, Хери или Эри. Именно население Эрети, Кахети составляло основную массу депортируемых. Источники фиксируют переселение от 200 до 400 тысяч человек в XVII веке. Важно понимать, в тот период не существовало государства Ирана в современном смысле. Существовала сефевидская держава. Блок 6. Источники. Источники, на которые я опираюсь, говорят об этих депортациях. Относятся к разным традициям и разным эпохам. Первое – грузинские хроники XVI-XVII веков, в частности, труды Вахушти Багратиони, который описывает опустошение Кахетии и переселение значительной части ее коренного населения эретинцев в Персию. Второе. Персидские хроники сефевидской державы, прежде всего записи Искандер-бека Туркмана, придворный историк Шах Аббаса, который прямо фиксирует переселение десятков и сотен тысяч человек из Кахетии в центральной области державы сефевидского. Третье. Европейские исследования XIX века. В частности, работы Мари Броссе. Материалы кавказских археографических комиссий, а также труды Дюбуа де Монтере и других востоковедов, которые, работая с грузинскими и персидскими архивами, прямо указывают на депортацию населения Кахетии, эретинцев, в XVII веке. Четвертое. Русские административные источники начала XIX века. Отчеты Кавказского наместничества и материалы первых переписей фиксируют резкое сокращение коренного населения Кахетии после депортации XVII века. Все эти источники говорят об одном и том же процессе – о массовом переселении коренного населения Эретии, Кахетии, эретинцев из Восточного Закавказья в сефевидскую державу в XVII веке. Блок 7. После XVIII века, после того, как в конце XVIII века, в начале XIX века Российская империя ликвидировала сефевидские и османские провинции в Закавказье, перед оставшимся населением стал выбор либо уйти вместе с побежденными державами, либо остаться.
приняв язык и культуру местного автохтонного христианского населения. Массово был выбран второй вариант. Блок 8. Ассимиляция. Начался ускоренный процесс культурной и языковой ассимиляции. В нем участвовали персы, курды, таты, азербайджанцы, армяне и другие народы бывших сефевидских и османских провинций. За столетие это население переходит на язык местного автохтонного христианского населения. И в переписях 19-20 веков записываются как грузины. Именно это объясняет демографический взрыв 19-20 веков. Блок 9. Итог. Так называемые остины показывают нормальный медленный рост. Так называемые грузины показывают аномальный ускоренный рост, который требует исторического объяснения. Это не вопрос эмоций, это не мой вопрос, это вопрос документов, источников и демографии. Блок 10. Заключение. История Закавказья – это не история одного народа. Это история смены империй, депортации и ассимиляции. И пока мы не начнем говорить об этом честно и спокойно, мы будем жить не в истории, а в мифе. А вражда – плохой советчик.